Алоха, с вами Sword Flame, и мы приступаем к последней битве, или не последней. Итак, погнали!3抜き。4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 抜
ダメだ。このままじゃまた教皇さんが復活する。この地こっちが取るしかない。アーネス、私のこと許してね。ルリーテス、夜の君にこの身をお捧げします。どうぞ私を青い地をたたえる杯としてお使いください。夜の君から奪った青い血を誰かが受け止めるしかないの。この歪んでしまった世界を誰かが背負っていかねばならないの。これが聖女の務めなのよ。だったら私が全てを背負う。私は半妖だ。覚悟はできてる。闇に落ちようが構わない。私は闇には落ちないわ。私が夜の君になれば生贄なんてもう必要ない。この世界にあなたが生きているだけで私はこの世界を愛しく思えるもの。
だから生きて、アーネス。あなたが生きている限り、私は心を失ったりしない。この心はいつだってあなたと共に。あんなに優しくしてくれて、あんなに楽しそうに話しかけてくれて、私のこと人間扱いしてくれて、君がいたから生きてこれたんじゃないか。君がいたから、どんなに血を集めても闇に落ちなかったんじゃないか。それなのに君を犠牲に、生きたくなんかない。君と離れるくらいならこんな世界いらない。それじゃあ一緒に来てくれる？私と一緒に妖魔の住む常世の国へ降りてくれる？もちろんそんなことをすれば、この地上から夜はなくなってしまうわ。太陽は全てを焼き尽くし、夢と眠りを失って人の心も枯れ果てるでしょう。でもいいの。あなたが生きられない世界なんて私どうだっていいもの。私はあなたさえいればいい。あなたさえいてくれるなら何をされてもいい。お願い、私の血を吸って、私をあなたのものにして。君を私のものに。いいよ、リュリーデス、一緒に闇に落ちよう。そうして世界は更けない朝に包まれた。でも世界がどうなったかなんて、妖魔になった私たちにはどうでもいい。私たちは永遠の夜を生きるんだから。そうだろ、ルリーデス。振り返る思い出が幾千の星になる。繋ぐ星座の線を辿っては一人泣くんだ。カップケーキに悩んだ。逃げた人形を探した。
でも、いつまでも。おやすみなさい。
皆さんはじめまして、アーナス役の真央です。今回演じさせていただいたアーナスちゃんはですね、あの汎用でいろいろ悩みながら一人で生きてきた女の子なんですが、まあとても頑固でリュリーテスがねこう大好きっていう、なのでリュリーテスの前ではこうかっこいい女性であり、まあでもあのいろんなところでちょっと抜けていたりするので、そこでなんか女の子らしくさが出て可愛くなって。リュリーテス役の五十嵐ひろみです。プレイありがとうございます。夜のない国本編は本当にアーナスとリュリーテスがひたすらラブラブしている記憶がほとんどだったような気がしますが、皆さんアーナスのセリフキュンキュンしますよね。私もリュリーティスみたいないわゆるザ・ヒロ、はい。皆様クリアおめでとうございます。噛んじゃったごめんなさい。皆様クリアおめでとうございます。アルカド役の松岡義嗣です。今回ですね、妖魔研究の青年ということで、かなり皆さんこの、はい、というわけでプレイした皆様お疲れ様です。ありがとうございました。ねえ、どうでした？夜のない国すごかったんじゃないですか。この迫力あるね映像といい、そしてゲームもね、アーナスとリュリーティスね、こちらもうこの二人のねこの使命と運命がね交差する。はい、よくたどり着いていただきました。支配人役の寺様正明でございます。いかがでしたでしょうか。楽しかったですか。私が皆様をこのご案内する支配人を務めてまいりましたが、楽しんでいただけましたでしょうかね。もっともっといろんな楽しみ方があると思います。この一通りではなく、こう二通り三通り四通りといろいろ楽しんでいただいて、ますます。混ざり物のエージェントならたった今青木祭壇に着いたぞ。ああ、すぐに聖女を迎えに行かせる。迎えに行ってやれ。そしてそのまま戻ってくるの。もしかして君逃げろって言ってるの？世界はとうに終わりを迎えているのよ。これ以上問題を先送りにしたって仕方ないじゃないの。私たちが生まれ落ちた時、もうこの世界は歪んでいたの。手の施しようがないほどにね。だからあなたたちが犠牲になることなんてないのよ。聖女を連れてお逃げなさい。世界が夜の人色に染まったら困るってそう言ってたの君たちだよ。天の弱だな。なぜかしらね、あなたたちを見ているとからかいたくなる。胸のこのあたりがキューッして、もしかしたら私にもあなたたちのような友達や仲間がいたのかもなんてね。クリス、分かったよ。一旦ホテルに戻るよ。もう一日くらい世界は待ってくれるわよ。あなたのお友達と仲間を大切にね。うん、お帰りなさいませ、お嬢様。
ほら、戻ってきたじゃねえか。別に心配なんかしていませんし。おかえりなさい、アーナス様。うん、じゃあな。さあ。じゃあ。Итак, интересно. Я, в принципе, всех монстров в игре встретил, но еще два босса, похоже, остались в этом дополнительном сценарии. Ачивка была, называлась One Ending. One означает один. Почему не First Ending? First же первая, One просто один. Наверное, имеется в виду первая концовка. Скорее всего, это обычная концовка. Значит, здесь есть как минимум вторая концовка или True End. Вопрос только в том, сейчас, который дополнительный сценарий появился, он нас приведет к True End, или это просто как дополнение к игре сейчас? Я даже не знаю, но это интересно в любом случае. Надо будет посмотреть, так что это все же не последнее видео. В принципе, как и в Софи, бой с последним боссом это... было не последнее видео.
последний босс немножечко сложный из-за того, что хилится. Причем непонятно, по какой схеме он точно хилится. Я так до конца и не понял. Победил я его не с первой попытки. Но видео всех этих попыток не было. Предположение, что он хилится, когда вызывает эти темные сферы, которые в нас стреляют лучами. Но непонятно. Может, можно просто сконцентрироваться и босса бить, и не отвлекаться на эти черные сферы. Хотя они, конечно, мешаются, потому что это уже дамажит. Непонятно. Но как-то в этот раз удалось быстренько босса забить, и он уже не встал. Ну что ж, это классно, если не одна концовка. Надо будет поисследовать. И на один уровень теперь у нас стал больше. То есть прокачать можно. То есть у меня сейчас 8, значит еще 3 уровня я могу прокачать. Нужно будет кровь фармить, чтобы прокачаться. Наверняка будут диалоги какие-то в мире снов. И мне кажется, что эти диалоги могут влиять на концовку. Хотя, может быть, я и не прав. И еще одна форма трансформации добавилась. Дьявольская или... как она называется, уже не помню. На артах мы ее видели. Выглядит сносно. Очень классно выглядит ему зон под нее, который послушали в экстре. Ого, очень клевый. Как раз в тему. Только непонятно, как в эту форму перевоплощаться. У меня же... серванты только... относится к одной из 4 форм. А нету тех, которые относятся к 5 форме. Непонятно, нужно будет тоже с этим разобраться. Даже если это не настоящая концовка. Скорее всего, это, конечно, не настоящая концовка, раз One Ending. Она тоже неплохая. Не happy end. Ну и не сказать, что плохой end. Потому что, в принципе, люди выжили. Арнис и Лилитис тоже выжили, только стали демонами. Но неизвестно, как они там живут. Может, у них все там не так уж и плохо в мире демонов, кто знает. Может, он лучше, чем мир людей в этой вселенной. Интересно, какие же будут другие тогда концовки. И нам так и не раскрыли, зачем Арнис нужны эти очки. Значит, это просто образ. Ну ладно, я думал, будет с ними какая-то сценка. Может, в них какая-нибудь сила, какой-нибудь это артефакт. Но, похоже, нет. Ну, да ладно. Что ж, на этом моменте я это видео закончу. Если оно вам понравилось, поставьте лайк. Поделитесь им с друзьями и знакомыми. Пишите ваши комментарии. А с вами был Swordflame. Всем пока!